Когда нет сточных ям вдоль дороги, то вода бежит по дороге. Вот так она бежит по дороге. С одной стороны и с другой стороны. Конечно, в итоге вода себе делает сливную яму, вымывает. Идет вот такие овраги вдоль дороги. Если бы лежала труба, которая вон там лежит, вон, то было бы все нормально. Все потоки воды соединяются в одну маленькую речку и вдоль по асфальту текут самолеты. Со всех дворов вода устремляется на эту дорогу и дальше пошла туда самолета. Уже как 2 часа идет дождь, моросящий дождь, не ливень. И пока ливневка справляется.